Так, добили лестничного красавчика. Вот такой симпатяный получился. Мухи уже облюбовали. Такая красота. Здесь сделали небольшой выступ подоконника. Низ радиатора нету. Минимально сделали, чтобы не мешало ходить. Такое у нас примыкание получилось. Очень все симпатично смотрится. Клиент переживал, думал, как здесь будет выглядеть. Но все хорошо. Все. На сегодня осталось 2 окна поставить. Уже демонтаж сделали, сейчас зачищаем. И их нужно ставить одновременно, чтобы вывести все в один уровень, так как это одна комната.